21 апреля 2026 года Каталонский университет Барселоны обнародовал данные об обнаружении папируса с отрывком Илиады внутри египетской мумии. Открытие произошло в Аль-Бахнасе, на территории античного Аксиринха, расположенного в египетской провинции Минья. В официальном отчете вуза уточняется, что Аль-Бахнаса находится приблизительно в 190 километрах южнее Каира. Аксиринх давно закрепил за собой статус ключевого мирового хранилища древних папирусных свитков. Работу вела археологическая миссия Аксиринха, действующая под эгидой Института Древнего Ближнего Востока, Университет Барселоны. Испанские специалисты из Университета Барселоны проводят систематические раскопки в Аксиринхе с 1992 года. Данный артефакт был найден в ходе полевой экспедиции, проходившей в ноябре и декабре 2025 года. Объектом исследования стала мумия римской эпохи, чей возраст оценивается примерно в 1600 лет. Свиток папируса был зафиксирован непосредственно в районе брюшной полости мумии. Исследователи охарактеризовали наличие этого документа как элемент сложного ритуала бальзамирования. Текст на фрагменте удалось определить. Это строки из знаменитой второй песни поэмы «Илиада». Если точнее, обнаружен пассаж из части, традиционно именуемой учеными «каталогом кораблей». В данном подразделе эпоса приводится перечень греческих отрядов, осаждавших Трою. Пресс-релиз делает акцент на том, что найден классический литературный греческий текст. Подобная деталь превращает находку в исключительное событие даже для богатого на тексты Аксиринха. На текущий момент это не окончательная гипотеза, а четко верифицированный научный факт. Университет Барселоны классифицировал находку как уникальный прецедент помещения литературы в римскую мумию. Прежде в схожих контекстах внутри тел обнаруживали исключительно греческие магические или культовые тексты. Случаев нахождения чисто литературных произведений в такой позиции ранее зафиксировано не было. Разграничение между светским литературным и сакральным текстом – главная составляющая этой новости. Сама мумия покоилась в захоронении под номером 65, расположенном в 22-м секторе. Университетский релиз содержит этот точный координатный адрес археологического объекта. В том же секторе археологи вскрыли 3 погребальных помещения, высеченных из известняка. В них находилось коллективное захоронение нескольких мумий, относящихся к римскому времени. Там же были извлечены декорированные росписью деревянные гробы-саркофаги. Многие артефакты в комплексе имели повреждения, нанесенные еще грабителями в древности. Тем не менее, папирус уцелел настолько хорошо, что эксперты смогли его расшифровать. В процессе изучения объекта участвовали ученые, реставраторы и знатоки древнегреческой словесности. Артефакт сначала извлекли в полевых условиях, а детально изучили уже после завершения сезона. Такая последовательность критична. Наука учитывает не только предмет, но и точное местоположение. Для историка папирус со свалки и папирус из тела – это принципиально разные источники. Поэтому физическое расположение свитка внутри плоти стало фактом не менее важным, чем сами стихи. И египетское ведомство по туризму и древностям также подтвердило находки римской эпохи в Аль-Бахнасе. В министерском пресс-релизе упоминались тела, саркофаги, части папирусов и иные предметы быта. Данное известие вписано в масштабную картину раскопок, а не является случайным эпизодом. С точки зрения фактов, эта история началась с конкретной гробницы и позиции артефакта в мумии. Современный населенный пункт Аль-Бахнаса выстроен на руинах античного центра Аксиринха. В эпоху греко-римского владычества Аксиринх являлся одним из мощнейших городов Египта. Именно этот город с конца 19 столетия обеспечил науку тысячами уникальных папирусных документов. Оксфордский научный проект Oxyrhynchus Papyri признает его важнейшей сокровищницей древних текстов. В 1897 году масштабные исследования здесь инициировали папирологи Бернард Гренфелл и Артур Хант. Благодаря их деятельности Аксиринх стал фундаментом для всей современной папирологии. Через эти документы ученые восстанавливают не только шедевры, но и быт античного населения. Здесь находили письма, счета, договоры, налоговые сводки и даже школьные тетради. Разумеется, попадались и произведения классической литературы на греческом языке.
Сам факт наличия греческого письма в этом месте не является чем-то из ряда вон выходящим. Поражает именно физическая связь свитка с процессом бальзамирования и человеческим телом. В этой точке событие выходит за рамки обычной статистики находок древних текстов. Старые публикации Университета Барселоны локализуют Аксиринх на левобережье канала Бахр-Юсуф. Это позволяет географам точно соотнести открытие с ландшафтом Среднего Египта. В разных официальных документах дистанция до Каира варьируется от 160 до 190 километров. Обе цифры описывают одну и ту же археологическую зону в пределах Мухафазы Минья. Еще до прибытия текущей испано-египетской миссии Аксиринх славился своими архивами. Однако изучение города не ограничивается исключительно поиском древних рукописей. Работы последних лет значительно углубили знания о храмах и погребальных обрядах жителей. Архивы Университета Барселоны доказывают наличие здесь слоев эпохи фараонов и христианства. Это подтверждает, что традиция закладывать папирусы возникла в атмосфере долгого обмена культур. Но даже знание контекста не дает ответа на вопрос, зачем текст Гомера поместили в мумию. Официальные релизы пока не дают однозначного ответа о мотивах такого поступка. В данном вопросе крайне важно разделять проверенную информацию и домыслы. Факт первый. Папирус был извлечен из внутреннего пространства мумии. Факт второй. Язык текста греческий, а характер документа литературный. Факт третий. Написанное идентифицировано как фрагмент эпической поэмы «Илиада». Факт четвертый. Возраст данного захоронения составляет примерно 16 веков. Факт пятый. Погребение датируется периодом римского присутствия в Египте. Факт шестой. Специалисты связывают папирус с техническими этапами мумификации. Факт седьмой. Окончательная научная трактовка цели такого вложения еще не сформирована. Эта прозрачная недосказанность придает истории подлинный вес, исключая спекуляции. Текст был распознан выдающимся палеографом-лингвистом Игнаси Хавьером Адиего. Кропотливую работу по восстановлению папируса провела реставратор Маргалида Мунар. Расшифровка стала возможна только после бережной консервации хрупкого материала. В отчетах не говорится, что был найден целый, неповрежденный свиток в идеальном состоянии. Будет точнее называть это фрагментом текста, сохранившимся на отдельном листе папируса. Это принципиальное уточнение, так как пресса часто преувеличивает масштаб находки. Академическая база данных в этом смысле придерживается строгости и точности. Речь идет конкретно об отрывке из второй песни гомеровского эпоса «Илиада». Вторая песнь знаменита своим монументальным перечислением кораблей ахейцев. Каталог кораблей — это список греческих племен и героев, выступивших против Трои. Для человека античности этот текст был абсолютным каноном, известным почти каждому. Но в официальных релизах нет данных, что папирус служил магическим оберегом. Отсутствует и подтверждение того, что стихи Гомера гарантировали спасение души. Подобные гипотезы могут выдвигаться учеными, но лишь как версии для дискуссии. К сегодняшнему дню наукой подтверждены только текст, местоположение и время. Любые дальнейшие выводы требуют иного уровня доказательств и уверенности. В Египте времен позднего Рима греческая речь оставалась доминирующей в культуре. На ней вели официальный документооборот, записывали поэмы и обучали детей. Аксиринх наглядно демонстрирует это благодаря колоссальному количеству находок. Поэтому само наличие Гомера в грекоязычной среде Египта вполне закономерно. Поразительным стал именно непривычный метод применения классического текста. Документ не просто лежал рядом, он был интегрирован в погребальное ложе. Миссия связывает это с технологической или ритуальной процедурой мумификации. Данная трактовка взята напрямую из первичного отчета Университета Барселоны. Раньше подобные вложения в тела мумий ассоциировались только с религией. Однако в данном случае внутри оказался светский эпос авторства Гомера. На этом этапе новость связывает воедино две мощные исторические традиции. Первая — это сугубо египетская забота о сохранности физической оболочки умершего. Вторая — это греческая любовь к текстам, пустившая глубокие корни в Аксиринхе. Артефакт не смешивает эти культуры, но показывает их уникальное взаимодействие. Это не красивая метафора, а сухая опись того, что археолог нашел внутри мумии. Перед нами задокументированный факт физического соприкосновения двух миров.
Египетские сводки о раскопках также упоминали статуэтки Афродиты и Исиды в Аль-Бахнасе. Власти Египта назвали обнаружение этих фигурок первым случаем для данного района. Подобный набор вещей доказывает гибридный характер материальной культуры города. В едином пространстве здесь гармонично уживаются египетские и античные символы. Такая атмосфера объясняет, почему греческий шедевр оказался в руках бальзамировщика. Но даже общий контекст не делает этот случай обыденным или рядовым. Литературное произведение внутри человеческого тела — это все еще исключение. Поэтому в барселонском релизе ключевым маркером стоит определение «first». Первый зафиксированный случай касается именно контекста, а не Гомера как такового. Гомера на берегах Нила читали и почитали за сотни лет до римского правления. Сенсация заключается в конкретном топографическом нахождении этого текста. Именно позиция в области живота вовлекает папирус в научный спор о мумиях. Удалите эту деталь, и значимость открытия мгновенно сократится до рядовой. Удалите текст, оставив только факт вложения, и интрига также исчезнет. Ценность представляют оба компонента в связке — и Гомер, и древняя мумия. Вместе они создают один из самых загадочных материальных сюжетов античности. Представители Оксфорда отмечают, что папирусы города сегодня разбросаны по миру. Это лишний раз доказывает невероятный объем литературного наследия этого места. Новое открытие продолжает летопись Аксиринха, заходя со стороны ритуалов. Раньше город ассоциировался с городскими архивами и древними свалками документов. Теперь один из ярчайших папирусов связан не с архивом, а с останками человека. В археологической науке смена контекста полностью меняет природу предмета. Очевидно, Илиада здесь выполняла функцию, отличную от простого чтения. Однако утверждать, что эта роль окончательно разгадана, было бы ошибкой. Поэтому надежнее всего придерживаться подтвержденной двойной формулы. Объект точно является литературой. Объект точно помещен в мумию в процессе захоронения. Но точная функция этих стихов в обряде на данный момент не установлена. Именно такая формулировка максимально соответствует официальным данным. Более смелые интерпретации должны быть подкреплены научными статьями. В подобных темах академическая осторожность ценнее броских заголовков. Потому что один проверенный факт стоит больше множества красивых догадок. Университет Барселоны провел цикл лекций по итогам работ с апреля по май 2026 года. В ходе этих встреч команда презентовала ключевые итоги сезона 2025 года. Среди центральных тем фигурировала и мумия с фрагментом великой поэмы. Это свидетельствует о том, что находка сразу стала частью научного диалога. Проект курировали ВУЗ Барселоны и Египетский Верховный Совет по древностям. В партнерстве участвовали фонд Паларк, Каирский университет и ряд обществ. Данный перечень важен для подтверждения высокого статуса и легальности работ. Это не частное мнение, а верифицированный итог работы международной группы. Миссия в Аксиринке признана одним из старейших испанских проектов в Египте. Многолетний опыт работы значительно повышает точность сделанных выводов. Коллектив изучает этот некрополь десятилетиями, а не один случайный сезон. Это позволяет им безошибочно отделять типовые находки от уникальных аномалий. Поэтому заявление о первом случае звучит максимально убедительно и веско. Его делают эксперты, глубоко погруженные в специфику именно этого региона. С точки зрения доказательств, это лучший аргумент в пользу важности события. В этом историческом моменте археология говорит убедительнее любых медиа. Официальные документы не раскрывают личного имени погребенного человека. Нам неизвестно его жизненный путь, социальное положение или род занятий. В основном релизе не указывается даже биологический пол данной мумии. Полный перечень строк гомеровского текста также пока не опубликован. Никто не заявляет, что был найден целый свиток со всеми песнями поэмы. Никто не утверждает, что мотив бальзамировщика уже полностью понятен. Все эти умолчания также важны для науки, как и подтвержденные факты. Именно на таких строгих ограничениях строится достоверный сценарий фильма. Когда информации недостаточно, честный исследователь обязан это признать. Правильный подход — не выдумывать детали, которых нет в официальных актах. Задача — показать, насколько поразителен даже тот минимум, что подтвержден. Подписывайся, ведь подобные исторические сюжеты — большая редкость.